Регулятор напряжения жили SK сразу замыкает 4 ампера берет. При включении замка зажигания лампа загорается, гаснет, но дает перезаряд и садит аккумулятор. А новый регулятор контролька горит даже без зажигания. И перезаряд 16 вольт. Сравниваем два регулятора напряжения. Родной, который не работает. Вот его начинка. Все серьезно. И новый, который сразу не работает. Вот его начинка. Смех и грех. Обалдеть. Разбираю регулятор. Подковырнул и снялась деталька СМД. Это стабилитрон или диод. Видно, что она отгорела. Может в этом и была причина выхода из строя. Вот этот транзюк D20NF в коротком замыкании. А еще на диоде видно подгар. Вытащил радиатор с платой. Вот здесь я случайно, когда обчищал, сорвал дорожку и погнул ножку. Я не сорвал ножку, там просто пустое место. Вот пустое место, тут нету проводника. Снизу стоит стабилитрон. Этот диод отгорел. Сам диод целый. Тут диод отвалился, катодом стоит вверх. Два пяточка. Буду донора брать. Снимаю вот этот трензук. Посадочное место под ключ повреждено, прикипело к транзистору. Поэтому будет проблематично припаять новый. Впаял я транзистор 2510. Но вот место для диода. Здесь выгорела площадка целая. Лудится только вот по краю. Вот что получилось. Припаял такую перемычку, потому что паяться было не к чему. Вот чистовой вариант четвертая ножка, которую я думал погнул и оторвал. Там висит в воздухе. Все припаяно. Все красиво. Транзистор 2510 из донора. Залил красным герметиком сверху крышечку и на проверку. Проверяем регулятор. Лампа горит. Поехали. Напряжение 12,7. 70 ампер 14,2 Отлично Такой генератор